Домашнее чтение у камина. Текст читает Анечка Невеличко. Юрий Никитин. Трое из леса. Часть 2, глава 5. Ветки зашумели, колыхнулись под утренним ветерком. Спросонья вскрикнула птица, увидев страшный сон. В ответ звонко и радостно чирикнула другая, успевшая продрать глазки. Таргитай без сил опустился на землю. Ноги тряслись, на сердце было горько и пусто. Он сказал хриплым от ночного крика голосом: «Мрак говорил, что надо драться до последнего, и победа придет». Олег лежал, уткнувшись в землю, испещренную следами, клоками шерсти, чудовищного размера перьями, загаженную пометом. Таргитай ткнул волхва в плечо. «Эй, славянин!» — как говорил мрак. Олег дернулся, повернул голову. Щека его была в крови, глубокие царапины тянулись от уха до подбородка. Он прошептал: «Мрак. Теперь часто будем вспоминать мрака. Без него мы даже сейчас не удержались бы. Верно, Волк?» Олег с трудом сел, потряс головой. Крупные красные капли срывались со щеки. Олег равнодушно растер их ладонью. «Верно. Мрак кое-что передал нам. Кое-что, но ценное». Они посидели молча, глядя друг на друга. Таргитай не хотел думать о том, в каком виде он сам, если Олег посматривает с брезгливым ужасом. Он пошарил за пазухой, выловил родную сопилку. Олег смотрел неверяще. Таргитай сам не очень верил, что получится. Трижды пробовал заиграть, но отказывали и пальцы, и губы. Все-таки пересилил себя, заставил играть как надо. Песня пошла почти сама. Он играл, постепенно теряя контроль над пальцами, над всем телом. Он стал лишь послушным инструментом, сам как бы со стороны слушал грустные мелодии, полные гордой печали, светлого плача. Олег со стоном дотянулся до мешка. На свет появились ломти мяса. Передохнув, начал вяло жевать, посматривая на Таргитая с великим изумлением. Раньше тот, завидев еду, бросал все. «Слушай», — сказал он внезапно, дождавшись, пока Таргитай закончит одну песню, и набрав в грудь воздуха для другой. «У нас есть секиры, ножи, но мы даже не подумали их выхватить. Со степняками — да, а вот с упырями...» «Кто из нас волк?» — ответил Таргитай. Олег покачал головой и сказал печально: «Как много в тебе от мрака». Таргитай неохотно отложил сопилку, но не спрятал и взялся за еду. Какие бы упыри ни были мерзкие, но он не обрадует их тем, что откажется от еды. Ели в молчании, не глядя друг на друга. Внезапно в кустах затрещало. Разбросав прошлогоднюю листву, на поляну гигантским прыжком выметнулся исполинский волк. Глаза горели желтым огнем, из пасти капала кровь. На всех 4 толстых лапах были огромные когти, покрытые засохшей кровью. Шерсть висела кровавыми сосульками. Олег упал на спину. Если этот волк был в прошлом мраком, то сейчас это волк, который ничего не помнит о прошлом и никого не узнает. Волк свирепо зарычал, взглянул на Таргитая. Разом припал к земле. Олег вскочил позади волка, выхватил секиру, широко замахнулся над головой. Волк словно оттолкнулся от земли, взмыл, встряхиваясь. Во все стороны полетели комья грязи, сгустки крови, сучки, и на поляне вырос, широко расставив ноги, мрак. Он с усилием разогнул спину, повел могучими плечами. Сплюнул, ощутив во рту кровь. Волчьим чутьем уловил опасность, мгновенно обернулся, перехватил руку с секирой. Потрясенный Олег вскрикнул, выронил оружие и закрыл глаза. Мрак дал ему опуститься на землю мокрой тряпкой, посмотрел удивленно, повернулся к Таргитаю. «Что-то у вас нагажено, разбросано. Не поделили чего?» Таргитай открыл и закрыл рот. Наконец, с трудом отыскал голос, убежавший на другую сторону леса. «Ты говоришь?» «Ты тоже вроде бы», — ответил мрак. Таргитай бросился мраку на шею, прижался.
Мрак, я боялся, что теперь уже навсегда. Даже печальную песню тебе сложил. Значит, буду жить долго, буркнул Мрак. Он озирался. Лицо его было бледное, усталое и совсем не такое каменное, каким Мрак держал его всегда. Видать, я покрепче, чем считали. Старая кость, не то что нынешняя молодежь. Как ты нашел нас, да еще в этой личине? Ума не приложу, ответил Мрак с беспокойством. Подумал. Наверное, услышал дуду, решил сожрать дударя. А то и теленка или овцу. Ведь на дудках чаще всего пастухи от безделья маются, если Степан ничего не напутал. Ладно, теперь не важно, как нашел. Буди Олега, пора идти за одолень травой. Он что, плохо спал ночь? Оба смотрели на распростертого волхва. Потом Мрак сказал с неодобрением. Видать, ты всю ночь на дуде играл? До чего человека довел? Редкий трус, а как разъярился, с секирой кинулся. Он прошелся по поляне, с недоумением рассматривая следы ночной схватки. Таргитай участливо наклонился к волхву, тихонько перевернул его на спину. Лицо Олега перекосилось, рот распахнулся, из горла вырвался странный хрип. Таргитай в панике потряс волхва. Хрип разом оборвался. Таргитай с несказанным облегчением понял, что это был не хрип, а храп. «Буди, буди», — посоветовал Мрак. «Я думал, только ты здоров спать. Месяца 2 как ушли из деревни, а как меняетесь. Буди, если всю ночь бесились, то сами виноваты». Олег вскочил, ошалело хлопая глазами. Рука спросонья метнулась к секире. Мрак довольно улыбнулся. «Оперяются птенчики». «Кончай ночевать», — проревел он, — «а то у Таргитая корм отбиваешь. Пора идти за одолень травой. По росе сподручнее». Олег протер глаза, потрясенно оглянулся на Таргитая. Тот пожал плечами. Мрак храбрее, а Волк умнее. А он всего лишь дудошник. Надо дуду разыскать, выронил, когда бросился Мраку на шею. А то подберут мокролапые, чешуйчатые, мохнатокрылые. Такое сыграют. Да еще соплями забьют дырочки. Олег проговорил осторожно. «Мрак, дай прийти в себя. Ты снова сумел вернуться. Это чудо!» «Тебе виднее, ты волхв», — ухмыльнулся Мрак. Олег смотрел очень серьезно. «Мрак, в лес тебе нельзя. Нам вообще надо убегать отсюда». «Почему?» Олег отвел взгляд, помялся, ответил очень неохотно. «Ты ничего не помнишь. Ты вернулся к нам чудом, понимаешь? А чудо не повторяется. Само не повторяется. Чтобы повторить, надо знать, как это делается. Я не знаю, и никто не знает. В другой раз ты уже не вернешь себе человечью личину. Мрак, нам не нужен ни цвет, ни разрыв трава, ни одолень трава, если мы потеряем тебя. Конечно, ты свинья редкостная, но мы с Тархом к тебе привыкли». Мрак кивнул, глаза были понимающими. «Спасибо на добром слове. А теперь и поднимайтесь. Нечего свою лень прикрывать заботой о моем здравии». «Мрак!» «Нам нужен цвет папоротника», — отрезал Мрак. «И одолень трава». Олег начал собирать в мешок разбросанные обереги. Затрещали кусты. Кто-то проламывался к поляне, натужно рычал. Олег выронил мешок, выхватил из петли секиру, мгновенно присел на полусогнутых, растопырив по-боевому руки. Пятясь, из кустов выбрался на четвереньках Таргитай. В зубах была свирель. Мрак довольно улыбался, блестел зубами. Тарх молодец, держит руки свободными. А Олег и того лучше. Чуть что, уже за секиру хватается. Олег бросил секиру в петлю. Попал, как получалось у Мрака. Сказал строго. «Сперва надо собрать побольше хвороста, в запас». Таргитай тоже совал секиру в петлю, но та не лезла, цеплялась. Таргитай начал суетиться, потеть, пихал 2 руками. Мрак окинул поляну взглядом, сказал хмуро. «Порезвились, потому и сонные, как осенние мухи. Рожи вытянулись, как у коней. В другой раз умнее будете. Ладно, хвороста насобирайте, все одно расходовать не умеете». «И еще одно», — заявил Олег твердым голосом. Он оглянулся на Таргитая за поддержкой.
Вечером мы свяжем тебя, Мрак, самой крепкой веревкой. Мрак хмыкнул с сомнением. Таргитай закричал горячо. Мрак, Олег прав, он умный. Мы прямо сейчас надерем лыка, а хворост наберем потом. На тебя лыка понадобится, как на самого крупного лося. Он потыкал Мрака в тугие мышцы спины, пощупал твердые, как валуны, плечи. Раскинув руки, измерил вдоль и поперек, закончил со вздохом. Нет, как натура. Здоровенный бугай. Вдвоем с Олегом они собирали хворост. А Мрак сам надрал лыка, признав все-таки мудрость волхва. Правда, он заявил, что волхв не сам додумался, а вычитал в краденой книге. Ну, пусть не совсем краденой, но все-таки никто ему не дарил. А не сам додумался, потому что научился за секиру хвататься. Либо храбрый, либо умный. Надранное лыко Мрак сунул под собранный хворост, чтобы не высохло до вечера. Травы искали весь день. Мрак, дважды отыскав в прошлый раз чародейскую травку, рыскал неутомимо, раздвигал кусты, лез напролом через буреломы. Все бы ничего, но приходилось идти за ним, а на оборотня никак не повлияла бурная ночь, когда он невесть где бегал, а вернулся с чужой кровью на морде. Однажды видели исчезника, тенью промелькнул чугайстырь. Странный был лес, странные и существа. Скрылись, будто не они хозяева. Олег начал судорожно перебирать обереги. Он первым догадался, кто в этом в лесу владыка. По верхушкам деревьев, где светило солнце, пробежали маленькие вихри. Таргитай махал руками, свистел, но вихри опуститься вниз в лесной полумрак не решились. Солнце начало уходить из вершинок. Внизу стало тихо и застойно, как в могиле. Олег сказал решительно. «Мрак, быстро уходим назад. Я не знаю, как далеко мы ушли, но надо успеть вернуться пораньше». «Успеем», — отмахнулся Мрак. «Посмотрим вон за теми буреломами». Олег бросил выразительный взгляд на Таргитая. Тот заорал во весь голос. «Я уже ног не волочу. Возвращаемся. Не то вам придется меня тащить на своих спинах. Мрак, мы ж не такие быстрые». Мрак оглянулся с отвращением, буркнул неохотно. «Чур с вами, улитки. Но ушли мы в самом деле далеко. Бегом. Я поведу по прямой. Так короче». Зря Таргитай обрадовался. Мрак повел в самом деле коротким путем, по прямой. Через буреломы, заросли терновника, дряговище. С разбегу прыгали через валежины, такие огромнейшие, что Таргитай предпочел бы обойти их, если бы успевал остановиться в бешеном беге за Мраком. Олег видел, что шерсть на руках Мрака стоит дыбом. Перебежали ручей со скользкими камнями на дне. Понеслись по косогору. А дальше, за стеной деревьев, откроется их поляна, где растут черные папоротники. Таргитай чувствовал мурашки по коже. В детстве так он чуял лесного зверя, что зимними ночами ходил вокруг дома, откуда несло теплом, терся о ставни, оставляя клочья шерсти. Олег бежал с перекошенным лицом. Жилы на шее и висках страшно вздулись. Крупные капли пота выступили на лбу, ползли по багровому лицу. Он чувствовал больше, чем Таргитай. Он волхв. Солнце только опустилось за Авид, но лес не бескрайняя степь. Здесь сумерки сгущаются намного раньше. Мрак уже судорожно дергался, скрежетал зубами. Глаза налились кровью, обезумели. С бега перешел на шаг, брел с усилием, натыкался на деревья. Таргитай ухватил за руку, Олег крепко держал оборотня за пояс. Они вывалились на поляну. Таргитай тут же нырнул под хворост, вытащил ремни, веревку и лыка. Мрак упал. Его руки дергались, пальцы впивались в землю. Таргитай быстро опутал ему ноги, затянул потуже, выдохнул с облегчением. «Успели!» «Руки вяжи, дурак!» – завизжал Олег. Он перехватил правую руку Мрака, боролся, пытаясь завернуть ее за спину оборотня. «Побыстрее!» «Сейчас, сейчас!» Вдвоем заломили руки, стянули ремнями. Для верности еще раз перепоясали веревками грудь и живот Мрака. Тот открыл глаза. В них была невыносимая боль. Прохрипел. «Горло!» «Что с ним?» — не понял Таргитай. «Горло, дурачье, перетяните!» Олег торопливо набросил ему на шею ременную петлю.
затянул узел, что пришелся на яблочко, за которым живет душа. Таргитаю бросил, задыхаясь. «Так надо. Начнет оборачиваться, а удавка придушит. У волка шея толще». Мрак дернулся, темное лицо исказилось зверской гримасой. «Еще туже. На горло, живот. Туже». Таргитай неумело лупил кресалом по огниву. За деревьями слышался вой, пока далекий. Затем рев пошел со всех сторон. Приближалось нечто тяжелое. Земля подрагивала. С треском лопалась зеленая шкура мха, выпуская толстые белые корни. На поляну пахнуло смрадом, а огонь все не разгорался. И сухого мха нащипал, и бересту задрал в тонкие ленточки. «Будь Олег настоящим волхвом, — подумал он зло, — только бы вылупил бешено глаза, да резко разжал кулаки, как делал Барамир. Сырые поленья вспыхнули бы жарким пламенем. А тут уже в затылок сопит нечисть, слюни роняет, тянет из-за деревьев мертвецкие лапы». Из-за плеча потянулась темная рука, выхватила огниво. Таргитай, обмерев, повалился лицом вниз. А Олег двумя ударами выбил огонь, дунул, береста вспыхнула. Поляна озарилась радостным светом. «Вот и все волшебство. Нечего на волхование уповать, когда руки надо приложить». «Я говорил вслух», — проблеял Таргитай смущенно. «У тебя всегда по глупой роже все видно». «Ты куда это? Или на тебя огонь действует, как на нечисть, что вон выглядывает?» «Никто там не выглядывает», — огрызнулся Таргитай зло. «Что-то расхрабрился. То дрожишь, как заячий хвост, то на рожон прешь. Заболел?» «Не знаю», — ответил Олег. Ночь упала, как секира мрака, на голову степняка. Языки пламени стали ослепительно яркими, а за поляной сгустилась жуткая могильная тьма. Там двигались сгущения мрака, слышался хруст, топот. Запахи нечистот и гниющего болота усилились, доносилось тяжелое надсадное дыхание. Что-то шлепалось, словно брюхо огромной жабы поднималось и падало озимь при дыхании. «Теперь поборемся», — заявил Таргитай с решимостью. Он швырнул в огонь охапку хвороста. «Нечисть, вылезай, угостим». Подумав, он сунул в бушующее пламя пару толстых палок, чтобы сразу выхватить, швырнуть. Олег жмурился, отодвигался от натиска жара. «Тарх, умерь огонь, на ночь не хватит». «Теперь хватит», — ответил Таргитай уверенно. За деревьями тукало, верещало, рычало на разные голоса. Костер трещал, гудел, даже рычал, почти заглушая нечисть. Яркое пламя держало ее за деревьями. Вой, писк и кваканье были слышны, но жуткой мощи не чувствовал даже Олег. Приободрившись, он начал рассказывать про древних, про времена, когда не было даже богов, а эта нечисть уже была. Как всегда были мухи, пауки, жабы, упыри. Да-да, пауки и мухи раньше жили в болоте. Уже потом выбрались на берег, чтобы вредить людям. Болото дряхлело, островки твердой земли ширились, пока не слились в один огромный лес. А от великого всемирного болота остались лишь маленькие лужи, которые мы называем болотами. «А как же степь?» – спросил Таргитай. Он выждал, когда костер почти прогорел. На поляну стали вылезать чудища. Швырнул на россыпь углей вязанку. Огонь взметнулся с торжествующим ревом. Мокрые чудища, топча друг друга, шарахнулись обратно, сослепу натыкаясь на деревья. «Сам видишь», — сказал Олег дрожащим голосом. Он побледнел, как смерть, но глаз не отводил, упорно смотрел в исчезающие слизистые спины. «Они глупее жаб, глупее мух. Они самые древние, а древние боги ума не дали. Впрочем, книги говорят, что тогда богов еще не было. Так вот, степь пришла после леса. Хищные люди рубили деревья, расчищая и даже выжигая места для жилья, обороны, пашен. Так на теле леса появились болезненные проплешины. Начала расползаться степь. «Степняки моложе нас», — сказал Таргитай. Он загнул палец, словно запоминая. Бросив новую охапку хвороста, проследил за убегающей нечистью. «Значит ли, что и умнее?» Олег долго думал. Таргитай успел еще разок пугнуть нечисть. Сказал неуверенно.
Не знаю. Поляне, например, умеют гораздо больше, чем мы. Их волхвы мудрее нашего Барамира. Кемеры тоже умеют и знают больше. Железное оружие, кони, повозки. Да мало ли еще чего. Но значит ли, будто они лучше? Не знаю. Может быть, умнее, но зато подлее, злее, вероломнее. «Все-таки кемеры умеют очень многое», — сказал Таргитай задумчиво. Глухой стон заставил подпрыгнуть обоих. Мрак катался по земле, скрипел зубами. Олег быстро свернул вчетверо толстый лоскут кожи, вбил мраку в рот. Таргитай бросил хворостины в пламя. Затем, желая похвастаться перед волхвом, выхватил горящую головню, сделал 2 быстрых шага к деревьям, ткнул в пасть зеленого чудовища. Вместо зубов у зверя блестели толстые роговые пластинки, похожие на ребра, а язык дергался длинный, с раздвоенным концом. Чудовище тупо сжало челюсти, головешка захрустела, палку выдернула. Чудовище продолжало жевать. Потом нижняя челюсть отвалилась, из пасти пошел дым и пар, запахло горелым мясом. Чудовище взвыло. Таргитай отпрянул к спасительному костру. Олег вскочил, глаза были сумасшедшие. «Ты что творишь? А если оно покатится сюда?» Чудовище тяжело рухнуло, земля загудела. Зверь катался, оставляя липкие следы, страшно ревел, совал короткие лапы в широко распахнутую пасть, где дергался скрючившийся язык. В красной пасти почернело, из трещин текла желтая сукровица. «Перегнул», — признался Таргитай. «Хотелось дать сдачи за все наши страхи и муки». Из тьмы высунулись огромные мохнатые лапы, похожие на паучьи, схватили зверя и поволокли во тьму. Между деревьями застряло, но тянули, не догадываясь повернуть. Дерево тряслось, наконец с треском обломился толстый слой коры, и зеленое чудище исчезло. За ним тянулся след желтой слизи. Трава на глазах жухла, чернела и расплывалась в грязь. Олег пощупал веревки, стягивающие мрака. Руки и ноги оборотня посинели, вспухли. Таргитай торопливо сказал, захлебываясь от жалости к беспомощному мраку: «Давай ослабим, ему больно. Кровь не ходит, все тело пережали». «Тарх, он тут же обернется, если хоть чуть послабим. Смотри, шерсть уже волчья». Мрак стонал, дергался. Все тело уже покрылось густой волчьей шерстью. Даже лицо вытянулось. Челюстью выдвинулись, обнажая клыки. Глаза остались прежние, лишь налились кровью. Но зубы уже были как ножи, а клыки как кемерийские акинаки. Мрак рычал, верхняя губа подрагивала. Красные блики костра прыгали по клыкам. «Скорее бы утро», — выдавил Олег с мукой. Он смотрел на мрака. Лицо волхва дергалось, повторяя все движения оборотня. Казалось, у него даже руки начали вспухать от невидимых веревок. Таргитай молча швырял в огонь хворост. Пламя высвечивало заросли черного папоротника на краю поляны. Там двигались тени, узорные листья шевелились в потоке теплого воздуха, что накатывал волнами от костра. Сколько Таргитай не всматривался, созревающих бутонов не видел. «Светает», — сказал Олег с надеждой. Таргитай всмотрелся до боли в глазах, покачал головой. Со всех сторон не умолкал злобный вой, рычание. Но даже рычание было не звериное, а дозвериное, что ли. Как если бы жаба стала с лося ростом, а ящерка доросла до бера. Рычание какое-то болотное, подземное. «Светает», — повторил Олег. Таргитай посмотрел наверх, ответил тяжело. «Нет еще. Потерпи, Олег. Мрак как-то терпит. Его корчит, суставы трещат. Боюсь за него». Он сам принялся швырять в огонь хворост, разряжая злость. Тьма отступала. Яркое пламя высвечивало стволы деревьев. Голоса стали глуше. Наконец Таргитай прислушался, сказал торопливо: «Рискнем ослабить путы, только не все сразу. Сперва на ногах, а руки пусть связаны. И горло. В самом деле светает». Олег с недоверием посмотрел в черное небо. Звезды сияли, как и прежде. Зато менялись голоса нечисти, слышались нотки злости, разочарования. Перетянутые ремнями ноги мрака распухли безобразно.
Чуть не плача, Олег с трудом распустил узлы, сбросил ремни. Чур бы их побрал. Начал оттирать ноги, щипать, шлепать, разгоняя застоявшуюся кровь. Опухшие места приняли синюшный оттенок. «Еще немного», — подумал Олег в страхе, — «Мрак остался бы без ног». Мрак стонал сквозь стиснутые зубы, тряс головой. Таргитай прислушался, отстранил Олега. Его железный нож легко взрезал лыка, в котором стянули руки. «Теперь можно, отступают». Небо медленно серело. В ветвях начали перекликаться ранние пташки. Мрак тяжело перевалился на живот, попытался подняться, но руки подломились. Он рухнул лицом вниз. «Трудно быть человеком», — сказал вдруг Олег. Таргитай даже не стал напрягать мозги, пытаясь понять волхва. Пока тот занимался мраком, Таргитай сгреб остатки хвороста, колотил по краям костра колья, повесил на перекладине котел. Когда мрак с помощью Олега доковылял до костра, в котле аппетитно булькало, запахи расползались по всей поляне. Мрак потянул носом, сказал устало: «Тарх, тебя надо беречь, у тебя дар». «К песням?» «Что песни? Такого повара жаль потерять». Олег огляделся, вытягивая шею. Бросил взгляд на дальние деревья. Предположил: «Считаешь, приходили за ним?» Мрак подумал, сказал с некоторым колебанием: «Полагаешь, стоит отдать Тарха, чтобы нас оставили в покое?» «Почему нет? А мы тем временем оборвем все папоротники». Мрак вытащил ложку, поболтал в котле. «Далеко глядишь, Волх». «Свет и прочее унесем», — продолжал Олег. «А наш Тарх? Ну-ну, останется у них поваром. Он им такого наварит, все передохнут, а он догонит нас». Таргитай переводил взгляд с одного серьезного лица на другое, еще более серьезное. Возмутился: «Кто судит по запаху? Отведайте. Может быть, сами задерете копыта». Мрак зачерпнул по самому краю, подул в жидкую кашицу, отхлебнул. Запасливый волхв ухитрился сохранить узелок с зернами, но Таргитай, который ничего не хранил, зато многое замечал, сварил наваристую кашу, пока Олег возился с оборотнем. Посмеиваясь, Мрак с непроницаемым видом черпнул снова, зачерпнул еще. Проголодавшийся за ночь Олег зачерпнул из глубины, хапанул полным ртом. Замер. Глаза его стали выпученными, как у молодого упыря. Лицо стало цвета солнечного заката. Уши засветились так, что от них можно было зажигать бересту. Пересилив себя, с трудом проглотил, сказал хрипло: «Ох и дуб же!» Таргитай ничего не заметил, зачерпнул полную ложку, отправил в рот. Точно так же вспыхнул, раздулся, прожигая волхва убийственным взглядом. С усилием проглотил, ответил сиплым голосом: «Дуб, да еще зеленый». Мрак нагло посмеивался, хватал кашу по краям котелка, там остывало быстрее. Изгои сидели, сжимая пустые ложки, не решаясь шелохнуть обожженными языками, что уже еле помещались во рту. Насытившись, Мрак сказал довольно: «Спасибо, Таргитай. Молодец, что упыренка тоже в котел бросил. Все-таки мясо, хоть и лягушачье. Обед не обед, ежели без мяса». Таргитай побледнел, уронил ложку. Олег, выпучив глаза, медленно вытаскивал на ложке жалкие косточки. То ли летучий кожан шлепнулся, ослепленный костром, то ли древесная лягушка свалилась с ветки в котел. Но Мрак громко нахваливал, мол, голодному и жук мясо, а здесь целый упырь, хоть и мелкий. Олег вспискнул, как полузадушенный поросенок, опрометью бросился в кусты. Там затрещало, словно Горыня спустился с гор и крушил деревья. «Нечисть разбежится точно», — заметил Мрак, прислушиваясь с довольным видом. «Мог бы и промолчать», — сказал Таргитай обидчиво. «Я ж не нарочно». «Да? Хм, я о тебе думал лучше». Из котелка все еще вкусно пахло кашей. Мрак покачал головой, снова запустил ложку. «Все-таки ты дурень, Тарх. Иногда думал, что у тебя на час ума не стало, а навек в дурь не попал, а нет. Не понимаешь, что боги велели есть все, кроме себе подобных. Да и то с оговоркой: в бою и на охоте врага есть можно. Это уж мы сами придумываем. То нельзя, это не нужно.
а это лишь по особым дням. Зажрались. Хвост за мясо не считаем. Кликни волхва. Не хочет есть, пойдет голодным. Куда? За одолень травой. Куда еще? Удивился Мрак.